Всем привет! Недавно мы уже показывали вам распаковку этого замечательного аппарата. Это небулайзер Omron, модель C101 Essential. А сегодня я хочу поделиться с вами практическими советами и рекомендациями по использованию. В моем случае мне пришлось перечитать очень много статей в интернете, пересмотреть видео с рекомендацией врачей, чтобы понять, как же оптимально использовать небулайзер. И сегодня хочу поделиться с вами одним видео, где собрала все эти советы и правила. Итак, пункт номер 1. Препарат для использования в небулайзере должен выписать вам строго врач в зависимости от ваших симптомов. Строго запрещается использовать в этом аппарате настои трав и эфирные масла, потому что в моем случае я думала, что это прототип нашим старым кастрюлькам с отварами трав, но нет. В небулайзерах нужно использовать только медицинские препараты, а для самостоятельного использования подходит только физраствор, который просто увлажнит дыхательные пути и будет способствовать выведению мокроты. Но не забывайте, что лечение – это серьезно, поэтому слушайте врачей. Итак, пункт номер 2. Какие же насадки для чего использовать и как правильно дышать? Мы видим, что есть 3 основные насадки. Вопросов к этой не возникает. Это насадка для носа при лечении, соответственно, болезней носа. А вот эти две насадки вызвали у меня вопрос. Сначала я использовала маску большую, но потом я поинтересовалась, какая насадка будет эффективна конкретно в моем случае. Что же выяснилось? Насадка большая используется при болезнях носоглотки, при болезнях верхних дыхательных путей, а насадка губная используется как раз при лечении нижних дыхательных путей, что было актуально для меня, потому что у меня был бронхит. Как же правильно дышать? Врачи рекомендуют занять комфортное, удобное для вас положение, а также надеть одежду, которая не будет сковывать ваше дыхание. При использовании насадки большой нужно дышать равномерно, не задерживая дыхание, немножко приоткрыв рот. При использовании губной насадки рекомендуют сделать глубокий вдох, задержку дыхания на 2 секунды и потом выдох носом. При этом важно располагать насадку за зубами. Итак, пункт номер 3. Оптимальное время процедуры и количество процедур в день. Врачи рекомендуют проводить ингаляцию в течение 7-10 минут. В случае с детьми это, конечно, может быть сложно, но минимум нужно продержаться минут 5. Количество процедур в день определяет ваш лечащий врач, но в среднем это 2-3 процедуры. Пункт номер 4. Когда же нужно проводить процедуру? После или до еды? В этом вопросе мне пришлось перечитать очень много разной информации. Есть рекомендации по использованию небулайзера натощак, но если вы используете агрессивный препарат, то лучше такого не делать. В среднем вся информация сходится к тому, что оптимальное время процедуры – это через час-полтора после еды, и точно так же кушать можно через час-полтора после процедуры. Почему? Когда мы кушаем, увеличивается внутрибрюшное давление, тем самым сдавливая легкие. Если у нас заболевание нижних дыхательных путей, процедура становится менее эффективной, потому что мы не можем продышать всю зону, которую нужно пролечить. Если у нас заболевание горла, то остатки пищи или же повышенное слюноотделение может препятствовать всасыванию препарата и точно так же снижает эффективность лечения. Пункт номер 5. Когда же можно пить после процедуры? Поскольку вода смывает остатки препарата, врачи рекомендуют пить воду через 30 минут после процедуры. И точно так же за 30 минут до не пить воду. Итак, пункт номер 6. Нельзя ингалироваться перед сном. Для разжижения мокроты рекомендуют не ингалироваться раньше, чем за 4 часа до сна, поскольку препарат может способствовать выведению мокроты, и утром мы получим очень сильный прогрессивный кашель. Поэтому за 4 часа до сна последняя ингаляция, потом мы имеем спокойный сон. Это была моя ошибка, потому что я ингалировалась непосредственно перед тем, как пойти спать, просыпалась очень часто ночью с сильнейшим кашлем, и точно так же утром были сильные приступы.
После проведения ингаляции лучше остаться дома еще на протяжении получаса. Особенно если на улице зима или холодное время года, врачи рекомендуют оставаться дома и не выходить на улицу. Точно так же перед процедурой. Поэтому выделяем себе час времени и остаемся дома, чтобы провести ингаляцию. Надеюсь, видео было вам полезно. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки. Спасибо за внимание. Это я вообще как блогер сказала.